я очень люблю, и у меня он всегда есть. Что нам он дает? В первую очередь, я его начала использовать при простуде. В ванночке хорошо можно растирать грудь, спинку, применять как взрослым, так и детям. При заложенности носа ваточку смочил, в носик ставил, нос начинает дышать. Заболела голова, височки натираем, голова начинает проходить. Хорошо смазывать им, делать компрессы на суставы, убирает суставную боль. Вот такой широкий спектр действий. Вполне вероятно, что-то я еще даже не сказала. Вот комары, укусы комаров. Кстати, очень хорошо помогает, чтобы комары не кусали. И если уже успели накусать, то снимает зуд. Отлично просто. Тоже я проверила на себе.